Всем привет! Сегодня идем проверять ленту на Dog Friendly. Поснять я забыла, но никаких знаков, запрещающих проход с собакой, не было. Здесь мы уже ходим по ленте, выбираем, что нам нужно. Уже пришли на кассу, стоим, ждем. От посетителей до консультантов нам никто ничего не сказал. Подожди. Не, мы не кусаемся, мы боимся сами просто. Здесь нас немножко испугались. Моя очередь уже подошла, поэтому я выключила камеру. Все реагировали абсолютно адекватно, поэтому лента проверку прошла.